решение э, суда. А вы его открыли и эксплуатируете? Он у нас закрыт. Где же закрыто, если люди торгуют? А, люди торгуют, вот спросите. Но да. вы не имеете права это делать. Так, вы это, же же, закрыли, так вы, же, вы это же не я делаю. Же, же, вот у вас вчера, вчера он был с вами закон... дивиденд. А почему а а вы, вы его от откуда Вы же забирали. Вы в архитектурной памятке Суховой пишете, что нельзя

что вы меряете? Да я вам вы, вы, но... вы прикажите документы. Да я вам покажу, Все вы берете постоянно. Я вопрос задаю. Есть же решение суда. Почему вы его не закрываете? Но где закрыто, если он открыт? Ну посмотрите, вот же люди торгуют. Вот это такая торговля. Что наше тут? А на каком основании? Так решила торгового не незаконно, потому что нельзя торговать на улице. Вы? А кто делает его? Вы же подписываете постоянно незаконно. Вы же не понимаем, что вот этот вот объект вы разрешили сделать. То есть я понимаю, что это вы сделали. Я знаю, кто хочет что-то делать, вы все делаете для того, чтобы на рынок работал. Несмотря на решение суда. Я не знаю, почему вы не решили суда. Зачем мне не должно быть здесь вообще что, что вы здесь делаете? Ничего мы здесь не делаем. Потому, а потому, что, же что они платят туда, бурьян, поэтому мешают. Вы не бурьян, не стыдно. А вы, а, а вы там, это же ваша территория, вашего руководства. Так это ваша или не то? Не его Так вы что-то еще рассказывали, что это... Так чья-то территория. А вот тут уже ваша, да, Брукска? Кого? Промиссия. Какие? Ваши. Да вы проверили, вы на эту бумажку все люди проверили, проверили я вам говорю, это официальный ответ от того, что кем заняты У Потом есть ответ на бухну, что архитектурную память не врезать, не рекламу вешать, ничего не врезать. Не, влазно, не, влазно, не влазно. Автомат. Так, автомат. Решится, не нельзя, надо да. автоматы, ну, да. но вам барьер. Вопрос в том, что давайте с этим решим, потом с кем решим. Давайте надо перебрать. Вот надо решать это, или не хотите. Смотрите, я вам скажу. земля ваша. Вы об этом не знаете? Знаю. А кто должен отбирать? Вы ваша семья автобус. Я к вам квартиру. Но мы не можем выйти без решения. Это очень все просто. Я к вам квартиру заношу свои. Ну вот он стоит вы сейчас уберете. на моей территории. Ну, я сейчас говорю, уберите, он мне говорит, что, мне... что Уберите. Так, а, так, а если я не, ему 10 а раз а сказал, если что я уберу, ему брать? Вы, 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 ну я не имею права высказать, его надо опечатать. Для человека, который бы... это проблема. Проблема ну, была, вы, кому вы, я обращался, и сколько и раз, обещал, раз, никто не хочет решать. Кого я могу сказать? Я что сам могу эти вопросы решить? <связываю> Должно быть инспекция, а ты представитель Все, Я могу а Можете, вы, правда, да, ну, ну, это решать. Так, так, так вы так же вас уберите. Это да. неправильно поставили. Я завтра Посмотрите, поставлю. Хорошо. Сейчас я его заберу. правильно. И она стоит на этом месте. Но почему их не штрафуют? Я написал 20 зверных. Вот может посмотреть, сколько я написал зверных. милицию написал. Я написал 30 зверных. Я могу вам все работы все отдать. И вы посмотрите, сколько было, Никто, ни один человек... Вчера был начальник инспекции. Тут с вами. Что ж вы сразу же не демонтируете? а что не надо было. павильон с Когда я Давиденко обращался с демонтировать павильон, Давиденко что сказал? Ничего не будем демонтировать. Говорил я еще, что предупредить. Я написал письма. Я целый написал письма. Никто не реагирует. Что делать? Ну как, ну я вам покажу ксерокопии всех документов. Ну вот вы, вы, вы смогли, а у меня никто не приезжает. Нет, это мне надо. Если бы я этого не говорил, не было бы вот этого, то, что сейчас происходит. Понимаете? Если бы мы не начали демонтировать, так бы как бы этот киоск и стоял. Вот и все, что происходит. А что происходит? Ночью я не давала это ставить. Милиция стояла, смотрела. Да. Милиция стояла, смотрела.

Вы знаете, что вы находитесь на территории центра, центра детачи Тайнадского творчества? Я знаю, Я хочу вас предупредить, чтобы вы понимали, что вы потом не говорили, что вы не знали и раз остальное. Есть решение из где четко написано, что все киоски, которые стоят незаконно, а он находится незаконно, так как он находится на территории центра детского и творчества, он будет демонтирован. Хочу вас предупредить, что с завтрашнего дня данный киоск будет демонтироваться путем разрезания его на кусочки, как это было сделано. Я просто говорю вам, чтобы вы знали, что вы говорили, что вас не предупредили. Что вот этот киоск красивый, есть вопрос взять его спокойно сегодня увезни, чем завтра. Чем завтра мы делаем, нам придется просто. Вот, ребята, сама да, бедня, Будут помогать в этом отношении, чтобы не допустить каких-то других полностью. С силовых я все И чтобы, Начал, чтобы я, вы... я еще раз хочу помотор, вас предупредить. Если вы конкома. Я хочу вас предупредить. Спокойно, чтобы Возьмите кран и спокойно. Надо вам один-два дня. хорошо, хорошо завтра хорошо. два дня. Скажите, ну скажите, что вы убираете, чтобы мы знали. Вам понятно это все? Пойдемте. Девушка. Колодец. Колодец. Даю вам один день с завтра утра. Если что, если что мы уберемся, вам будет демонтировано и убран медовым. Понятного? Да, медовым. Плюс ко всему, Киоски у вас стоят за год. Покажите документы. Значит, смотрите, документы, документы никто не будет показывать.

8, Уберите киоски с территории центра действия. Тем более, что там демонтар есть решения э, исполкома. Вам это понятно? Чтобы вы потом не говорили, у меня хлеб лежит. スタジオ。 инспекции, где он? Протоколы выписаны. Кто от мужчины? Протоколы выписаны. Так, там я им принесу. Я это мужчине сейчас открыли и принесу каждому человеку. Зачины на резке. Люди тренированы. Навчине.

Вот продавец всего киоску втекла уже. Чтобы ей даже не попередили. Ось ми бачимо бочки, території не утримуються. А фактично це повинен утримувати баланс отримання. Тобто це ДЮТ. Але так як тут сорять інші, неможливо отримувати. Ось бачимо такі дуже цікаві смітники навіть біля кіоску. Як ми

Так, по пятой, по пятой, по пятой, по пятой. Можно его вас поставлю, Подивитесь. Да. Ой, вы не пожалуйста, в длину туда, вот длина вот можно... там. А он на ножку, хорошо? Да, да.

Ми фіксуємо все зараз. Що роблять? Хазяїн був, як появився новий. Ну, не будемо казати. Нехай навідуємо з ними, а потім вже інші встановлюють, що це таке. Ні, я пояснюю, що потрібно якось акти скласти, які повноваження. повноважені.

Рикша. Самое самый херовое место. Давайте сюда, тебя отвезем сюда, чтобы удобно. Давайте, привезли. помоги ему. Я верну, помоги. Я верну, помоги.

Хочешь положить его? Да, да положи. Да. Положи. положите положите Доброе утро. i

Там ми перевіряли ваші документи. Там... То, що не могла рівень, Та ми... я знаю, дивіться, перевіряли ваші документи. 50 метрів від 25 метрів до зупинки, щоб повинні стояти. Для... Я, перевіряв, і 50 метрів від цього бузіль. тобто. Слушай, ринок не має стояти. Не тільки ринок дивіться, там закриті таке смішне питання, а це ринок підписував. І Макдональдс не, не може стояти там, 50 ну, метрів. Ну, зрозуміло, хоча б этих треба убрать. Ні, просто як, як Оліни зробив документи, да. якщо ть, 50 метрів заборона виходить. Ну от я не розумію цього. Коли ми перевірив документи, взагалі, шоки були, тому що... Що хозяйка прийшла? Мабуть, сейчас зниму, навіду. А ви хозяйка? Надо нам давить, чтобы это было... Что это же директор Рента, на вы приняли? Нет, смотрите, там, я вам скажу, как громадский буду далее регулировать. Если будет дальше реагировать, если будут рабочие места, они что ж, вы выгнали, полышатся, не, смотрите, они выгнали из дома торговлечей, всех повыганял, Ольга Швец падала, повыганяла, тут с магнонов сюда. А полышатся, люди сейчас... Мне, нам не цікаво где там все как нам цікаво, что люди просто внутри моего второго Я понимаю. Давай не, на, не около архитектурного памятника. Давицей, если Слез... палатки, действительно, если будут палаты стоять, сядь, вы не будете запрещать? Нет. Шоу? Палатки тоже, ну, то это, же, это же безобразие получается. Там надо сделать, это, это территория была отдана для того, чтобы центр творчества расположил там майданчики отдыха для детей. Это мы раньше там проводили мероприятия. Это специально для нашего... есть у каждого учреждения начинается. Это санитарная территория. Это наша санитарная. Там наши канализационные системы идут. Там даже заезд для пожаротушения. Как я заеду туда, если это все будет чужого? Дивися, а если там вот, а дальше, я там казалось, на последнем конкум я с ним сплывався там и по він хочет там сделать парк. Вы будете по идею парк, Так а, пожалуйста, кто будет делать парк? Адарич. Адарич, да, но он же хочет там ресторан сделать. Не, уже там, я же понял, на магазине пошел конкум, я это лично, что там ставить этот, этот пункт, сейчас Вот знаете, есть называется -по. Я же хотел для досок сделать. Он же стоит копейки, чтобы дети могли отсюда выйти, целый кружок бы занимался. Там детскую площадку поставить. Там, чтобы можно было где-то людям просто сесть. Ну, давайте, давайте, нет... давайте сядем, может, с Адаричем, с сядем. А Наверное, какие-то эскиз спина, как бы ваша пропозиция. Я а за ударище, моя Спасибо пропозиция. вам, что вы есть и помогаете Всее, мне. Да. Дай Бог вам счастья.